точно игры сейчас надо делать? А когда? Стейк, типа, остальное? Ну, в конце просто... Десерт. Это же долго. Десерт. Ну, а что, мы будем делать недолгий кукинг-стрим? Ну, я не знаю. Ну, просто смысл делать... Ну, пока будет запекаться, мы поболтаем с чатом, покушаем да. заодно. Или там, не знаю. Покушать это да, это хорошо. Так, я хочу попробовать соус. Интересно. Что? Как оно? Сладко-солено-кисло. Остроты не хватает чуть-чуть, но в целом хорошо. Попробуешь? Да, попробую, пожалуйста. Так, как называется? Как называется ваше блюдо? Не знаю, но если сильно говно, то не говори, что говно. Пусть Ну, все думают, само что это собой. очень вкусно. Это мидии, запеченные вот эти вот шапочки. Да, мидии в шапочке. Значит, по канону обычно С просто сырным берется, соусом, да. без всяких вот этих вилочек, без этого всего, просто берешь. Что, прям совсем говно, что ли? Актерская игра на Да, это именно то, что мне было нужно сегодня. Вот я проснулся с утра, и я подумал, что я не прочь съесть мидий, чем-нибудь такого море речно-продуктового. Слушай, ну это вкусно. Да, так я об этом и говорю. Ну это правда вкусно. Чтоб чат не думал, можете сюда что-то скинуть, и потом в фольге это все уберу. Чтоб чат так не думал, они могут просто попробовать. Да? Чтоб чат так не думал, я уже третий подряд ем. Чатик. Сейчас я вам на вебочку дам попробовать. Я тоже хочу попробовать. Да. Блин, ни хрена ж не видно, да? Ну ладно. У меня Это больше очень такой вкус. Божественно. Ну это правда вкусно. Модерация. Можно, пожалуйста, банить людей, которые пишут говно в чате? Надо бы это, чокнуться. Ну, это хорошо было. Вроде. Это прекрасно. Я теперь не понимаю, правда ли это хорошо, или они мне чешут, чтобы чат думал, что это вкусно. Мил, Да. давай, взобью соус. Можешь, пожалуйста, вот это все к следующему блюду помыть? Нам лимончик еще нужен будет. А что такое? Что открывается? Коль, ты еще будешь? Ты готов? Ну, конечно, я съем все вообще, что здесь есть. Ну, прям все не ешь. Что, я готов? Оставь Игорьку еще чуть-чуть. Мил, ты наелась? Да. Или еще будешь? Не-не-не. Или еще Так. стейк будешь? Я бы попила воды или что-нибудь такое. Вот перед тобой перегрем. Вот вода есть. Так. Флешка пусть моет. Ну, он кушает. Венчик просто слишком большой для этой. Данчик, так я ж не с презентацией. Чувак, ты будешь еще? Мне главное, чтобы по вкусу было хорошо.